Видно, по большому счету кто за этим стоит и кому это все надо. Естественно, то есть, многим надоело, что шахтер неоднократно, пять раз подряд стал чемпионом Украины, как бы, поэтому, естественно, у многих есть желание, чтобы он больше не становился им. И происходят вот такие вот телодвижения. Если сегодня вы посмотрите на выбора, кандидаты, которые сегодня выбираются, какую сторону они поддерживают, как бы так, и кому симпатизируют. Клуб, который э, вложил в развитие украинского футбола как бы достаточно много, вообще не имеет даже права участвовать в выборах президента Федерации футбола. Поэтому я неоднократно заявлял, что тот конгресс, который сегодня он создан, как бы он на 50% является фейковым. И те организации, которые там представлены, они не есть, они не представляют сегодняшний футбол. Вот в чем. Вопрос в том, что сегодня мы должны формировать конгресс на основании того, сколько от каждой ассоциации, которая представлена там, играют футболистов. Где находится реальный футбол, где находятся реальные инвестиции в футбол. Вот это главное. А получается у нас сегодня ситуация, что от премьер-лиги у нас три делегата, да? А если вы возьмете всю Премьер-лигу, и сколько она инвестиций делает в футбол, и сколько играет футболистов, которые принадлежат всем клубам Премьер-лиги. И сравните, например, там Украина Футбол Интернешнл, то есть компания, которая сделана там для, по большому счету, вымывания денег с Федерации Футбола Украины, вывоза их туда, за рубеж. Вот, и у них тоже три делегата. Но как можно сопоставить Премьер-лигу и то, что она делает для футбола, с тремя делегатами всего лишь? И Украина Футбол Интернешнл, например. И там множество ассоциаций и организаций, которые не имеют вообще никакого отношения к футболу, понимаете? Они созданы фиктивно, чтобы влиять на процесс выбора того или иного кандидата, который нужен тем или иным людям. А нам надо с вами посмотреть, а что же там внизу вообще? Кто эти делегаты вообще? И что они, каждая из этих организаций, сделала для украинского футбола конкретно, понимаете?